Всем привет! Добро пожаловать на канал. В этом видео я хочу поговорить снова про атомные привычки, но конкретно именно про эту книгу и рассказать вам какие-то основные моменты, основные какие-то практические советы, чтобы вы смогли и общее впечатление свое сложить об этой книге, и, возможно, все-таки прочитать ее полноценно, что я сильно советую, потому что на самом деле это книга и про привычки, но и в целом она создает очень интересную концепцию, об очень многих вещах рассказывает, в принципе, о том, как достигать каких-то вещей, как нужно себя вести, на что обращать внимание. В общем, очень много еще дополнительной информации, не сухо о привычках. И, возможно, вы что-то уже вот сейчас подчеркнете, какие-то, в общем, практичные вещи, как я уже сказала, которые можно вот прям сразу начать применять, что, собственно говоря, я очень люблю, когда в книгах такие вещи все же есть. Итак, начну я с того, что, в принципе, Джеймс Клир нам говорит о том, что мы привыкли к тому, что какие-то большие достижения достигаются какими-то большими как раз-таки усилиями. То есть нам всегда кажется, что для того, чтобы нам чего-то достигнуть, нужно вот что-то такое прям, знаете, так собраться в кучу и один раз сделать какой-то толчок, что-то вот такое предпринять, что сразу приблизит вас к той цели, которую вы хотите. Но на самом деле так не происходит. Все великие открытия, достижения, спортивные, музыкальные, в бизнесе, это все каждодневный труд изо дня в день, когда вы делаете определенные действия, которые повторяются и которые накапливаются, аккумулируются и в какой-то момент вот достигают такого предела, что за ним уже какой-то большой успех. Но вот этот путь, его в любом случае нужно пройти, и он нас призывает создавать вот эти самые атомные привычки, то есть крошечные привычки, которые за счет того, что вы будете их постоянно повторять изо дня в день, они будут накапливаться и создавать то, что вы хотите. То есть автор нам предлагает фокусироваться не на конечной цели, что вот мы хотим чего-то такого большого-большого достичь, а на процессе, на том, как мы к этому идем, что это составляет. То есть создавать свою систему вот из этих маленьких привычек, которая приведет как раз-таки к конечному результату, к какому-то достижению, какой-то цели и так далее, но все-таки фокусируется именно на вот этом моменте процесса. И, в принципе, он говорит о том, что цели не работает, работает процесс, работает вот это вот действие, которое вы делаете по определенным причинам. Во-первых, мне понравилось то, что он говорит о том, что и у победителей, и у проигравших одинаковые цели, но их путь до этой цели разный. Это наводит на определенные мысли. И как раз-таки за счет того, что мы слишком фокусируемся на цели, вторая проблема – это лишает нас счастья. Это лишает нас удовольствия, потому что когда вы очень сильно сконцентрированы на конечном результате, вы не получаете удовольствие от процесса, а это самый длительный период. Потому что результат вы получили, и все. Да, молодец, там что-то вы защитили, чего-то вы достигли. Но вот этот весь путь, который вы прошли, без ощущения того, что вам это нравится, что вам это приносит удовольствие, вам будет очень сложно. Вы будете очень несчастным человеком в этом пути. Соответственно, цели, лишают нас частички счастья. И последняя проблема по версии Джеймса Клира в том, что они конечны. То есть это какой-то маленький результат, который вы получили, и все. Но задача наша в том, чтобы выстроить вот эту систему и жить в ней достаточно долгое время, потому что большие результаты требуют больших усилий, большого накопления. Следующее, о чем есть большой блок в этой книге, это по поводу идентичности. То есть то, как мы сами себя определяем. Например, я всегда говорю о том, что я очень плохо ориентируюсь на местности, я ужасно ориентируюсь на местности. И он говорит о том, что у автора, что мы себя иногда вот этим самым идентичностью этой самой очень сильно ограничиваем. То есть было исследование людей, которые считали себя избирателями, и они чаще ходили, несмотря ни на что, на выборы. То есть они чаще это все посещали. И, в принципе, есть исследование о том, что если ты себя позиционируешь как определенный человек, что я ответственный человек, который приходит вовремя, что я там ем только здоровую еду, что я очень пунктуален и так далее, то, скорее всего, все наше окружение, вся наша жизнь будет подчиняться этому. То есть вы непроизвольно будете на это ориентироваться. Соответственно, то, как мы себя идентифицируем, то, как мы себе даем какие-то вот эти внутренние установки, это очень важно. И как раз-таки все привычки, которые мы впоследствии будем выстраивать, эти атомные привычки, они должны подчиняться вот этой самой идентичности. Я уже ранее говорила о том, что вот этот концепт «станьте тем человеком, которым вы хотите», действуйте типа как человек, которого вы хотите. Вот эта самая концепция, она самая здоровая в том плане, что не материальное что-то вы должны покупать себе, чтобы приблизиться к
своему идеалу, к человеку, к которому вы стремитесь быть, а как раз-таки выстраивать все свои привычки, то есть подстраивать свой ритм, свои действия, которые будут приближать вас, и это тогда, да, сделает вас человеком, которым вы хотите быть. Соответственно, если вы хотите быть писателем, то каждый день пишите, заведите привычку, чтобы хоть что-то написать. Вы хотите там больше двигаться, заведите привычку ходить пешком больше, чем вы ходите пешком и так далее. То есть какие-то маленькие вещи, которые будут вас определять, как вы хотите, как вам вот хочется, чтобы вас воспринимали, и вы будете постепенно это все накапливать, и в итоге станете тем человеком, которого вы хотите. И, кстати, очень частая проблема для тех, кому объясняют, что там система привычек, что надо все привычные действия автоматизировать, что нужно там сделать, чтобы нам было привычно определенные полезные всякие штуки делать и так далее. В общем, что людям кажется, что, в общем, это сложно и это ограничивает. Но на самом деле, когда вы автоматизируете и создадите очень много полезных, правильных для вас, конкретно для вашей идентичности, для вашей персонали привычек, то вы освободите на самом деле очень много времени, потому что каждое решение, каждое действие – это время, это энергия и так далее. Когда все автоматизировано, все, что нужно, очень продумано и четко автоматизировано, то у вас освобождается очень много времени и сил, главное, на то, что вы на самом деле хотите, то, что требует творчества, то, что там требует креативности, то, что требует решений и так далее, то, что вы должны как бы подумать и что-то создать. Соответственно, если вы создадите вот эту самую базу, очень хорошую, крепкую, которая будет вам помогать, то у вас наконец-то будет время для того, чего вы хотели на самом деле очень долго, но все никак не хватало времени. Наконец-то приступаем к привычкам. Собственно говоря, Джеймс Клир строит свою систему по классической версии Баумайстера, но прибавляет один пунктик. У него сначала идет стимул, потом желание, потом реакция, а потом вознаграждение. По Баумайстеру у нас идет стимул, привычное действие, вознаграждение. То есть появилось желание, и вместо привычного действия как бы есть реакция. Но это, в принципе, одно и то же. И, в принципе, для того, чтобы изменить привычку, которая у вас уже есть, хорошая она, плохая, но вы хотите ее поменять, либо привнести в свою жизнь какую-то новую привычку, вы должны использовать вот эту концепцию, и в каждом из пунктов есть закон, который помогает как бы упростить это действие. То есть нужно все 4 закона применить, которые мы сейчас обсудим максимально коротко, насколько это возможно, для того, чтобы как бы подстроить вот эту всю систему, создать систему привычки, чтобы либо внедрить ее в жизнь, либо как бы вытянуть из своей жизни. И в целом Джеймс Клир говорит о том, что нет плохих привычек, и есть только привычки, которые приносят какие-то плохие последствия. Но в любом случае на данный конкретный момент они справляются со своей задачей, а значит мы их повторяем. Это относительно плохих привычек, сейчас мы немножко еще поговорим. И в целом вот эти законы, они работают для хороших привычек, которые вы хотите принести в свою жизнь, они прямо работают. Для плохих привычек просто переворачивайте и как бы противоположность этому закону воплощаете в жизнь. И первая ступень – это стимул. То есть мы должны вначале увидеть, что мы хотим сделать или почувствовать, или еще что-то. Что-то, что запускает нашу привычку. Закон для этого пункта звучит как придайте очевидности. То есть стимул должен быть максимально очевидным, либо в противоположном моменте максимально неочевидным, если вы хотите избавиться от привычки. Что имеется в виду? Когда мы живем в своей повседневной жизни, на самом деле у нас очень много различных привычек. И прежде чем вообще что-либо менять в своей жизни, как-то там радикально что-то добавлять, убавлять, всегда нужно включить осознанность. То есть нужно вообще отследить, а какие у вас есть привычки, что они делают, какие действия они помогают выполнять, что это вам дает или что это вам не дает, как это ухудшает ситуацию или наоборот улучшает. Соответственно, осознанность – это наше все в работе с привычкой. В этом случае очень хорошо помогает техника «показывай, называй». Это когда вы делаете какое-то действие, и вы концентрируете свое осознанное внимание на том, что вы делаете. То есть вы показываете: я положил ключи, я это сделал, я взял и так далее, когда вы озвучиваете. Это, кстати, очень сильно помогает не забывать какие-то вещи, потому что мы очень много, повторюсь, делаем на автомате, и бывает такое, что я закрыл дверь, я выключил то, я выключил это, и в этом случае очень полезна как раз-таки вот эта техника, когда вы, некоторые говорят фотографировать, но иногда просто произнести: я закрыл дверь, я выключил там утюг, я выключил газ, я проверил все на месте, я проверил вещи, что все хорошо. Этого бывает иногда достаточно для того, чтобы подключить сознание, и все, у вас уже отпечатывается, что вы что-то сделали, и теперь
точно не забудете. Не перепутайте с предыдущими днями, как это часто бывает. Далее конкретные техники. Во-первых, точное назначение времени и места. Когда вы для своей новой привычки определяете точно, когда она начнется, где она начнется, что вы будете делать, это значительно повышает шансы того, что вы сделаете. Потому что очень часто нам хватает не мотивации, а четкости. То есть, когда мы точно понимаем, что, когда и зачем мы делаем, а просто надеемся на то, что у нас будет желание это все сделать. Следующая техника называется накладыванием на другую привычку. Не очень красивое слово, но суть она передает прекрасно. То есть можно какую-то новую привычку наложить на то действие, которое вы уже делаете. То есть какое-то привычное действие. Например, вы каждый день чистите утром зубы, вы можете присоединить какое-то новое действие, которое вы хотите сделать. Там, например, я хочу читать каждый день по 30 минут, и вот вы себе назначаете, опять-таки, проговаривая время, место и называете привычку, что после того, как я почищу зубы, я буду читать полчаса. То есть то, что вы уже постоянно делаете, со временем будет автоматически запускать следующую привычку. Это как бы является стимулом к вашей новой привычке. Вы его назначаете этим самым стимулом, а за счет того, что вы привыкли уже это делать, вы не будете пропускать вашу новую привычку. Следующий момент тоже очень сильно важен, и он будет упоминаться очень часто, это окружение, потому что очень часто мы надеемся на свою силу воли, на то, что вот мы как-то сможем самостоятельно со всем этим справиться, но на самом деле мы всегда недооцениваем то, как окружение на нас влияет, потому что почему там во всяких техниках по изменению жизни, знаете, там что поменяйте все, что вы делаете и так далее, начинается с уборки, потому что вы чистите свое окружение, вы зачастую убираете те триггеры, те стимулы, которые провоцируют вас на плохие привычки, например, там бардак в комнате или там перегруженность на телефоне, что у вас куча приложений. Очень часто в таких рекомендациях говорят о том, что почистите все свое окружение. Это правда, это реально работает, потому что если ваше окружение насыщено стимулами, которые провоцируют вас на нехорошие, по вашему мнению, привычки, то вы будете постоянно на них нарываться, то есть вы будете неосознанно совершать эти привычки. Соответственно, окружение очень влияет, и если вы подстроите окружение под ваши новые привычки, вам будет в разы легче. И вот как раз-таки я уже сказала, что множественные стимулы, они как бы стимулируют нас на то, чтобы мы повторяли действия, и в плохом смысле, что если вас окружает, там, например, если вы худеете какие-то вкусняшки, вам сложно, но в этом случае можно перевернуть и насытить окружение теми стимулами хорошими, правильными, которые провоцируют вас на новое поведение, на новые привычки. Это тоже очень хорошо. То есть чем больше стимулов, тем лучше. Хотите больше читать, разложите везде книги, скачайте на телефон и так далее, чтобы при любой возможности вам можно было легко как бы увидеть, у вас будет стимул, и вы захотите сделать определенные действия, которые вы себе и запланировали. Следующий пункт – это желание. То есть после стимула у нас появляется желание что-либо сделать, и в этом случае закон звучит как «добавьте привлекательности». То есть мы должны захотеть что-либо сделать. Если мы этого не хотим, даже если стимул появляется, если желания нету, то все, как бы мы не будем ничего делать. Это как раз-таки к плохим привычкам. Соответственно, здесь очень много в этом пункте автор рассуждает об обществе, об окружении, опять-таки, как я уже говорила, это будет часто упоминаться, но больше об обществе, потому что если мы живем в том обществе, где поощряются определенные привычки, мы будем им следовать, то есть это как бы привычное нам окружение, и вырываться из этого общества, особенно идти против него, это очень сложно, это тоже нужно иметь в виду, поэтому очень полезно, когда вы что-то начинаете, особенно такое, что в вашем окружении этим никто не занимается, находить какие-то группы людей, которые этим занимаются. Не знаю, вы занимаетесь вышивкой, найдите клуб по вышивке, по вязанию, по чтению, по бегу, по всему чему угодно, потому что когда у вас появляется окружение, которое соответствует вашим новым привычкам, опять-таки, вероятность того, что у вас появится желание все это делать, продолжать, в разы больше. А еще очень интересное наблюдение, что мы копируем людей, которым завидуем. Можно найти человека, которому вы, может быть, белый, может быть, черной зависти завидуете, но который успешный, классный, замечательный, и вы непроизвольно будете копировать какие-то вещи, это тоже можно обратить в свою пользу. Из практичных советов это то, что когда вы ставите себе задачу, что что-то нужно сделать, слово «должен» нужно заменять на «есть возможность». То есть я не должен бегать полчаса после работы, а у меня есть возможность бегать
бегать полчаса после работы и так далее. То есть как только мы говорим о себе, что мы что-то должны, все, это у нас блок идет, желание пропадает, потому что это какая-то обязаловка. Но когда вы себе разрешаете, когда вы себе даете возможность, когда вы говорите о том, что у меня есть возможность это сделать, я могу это сделать, я хочу это сделать, то совершенно другое отношение будет к тому, что вы затеяли, к тому, что вы хотите и так далее. И вот как раз-таки по поводу, в принципе, работы с тем материалом, когда вот вы начинаете какую-то привычку, когда вы о ней рассуждаете, если вы думаете о каких-то ограничениях, которые она накладывает на вашу жизнь, то, скорее всего, эта привычка никак не приживется, потому что вы будете думать только о том, что чего вы лишаетесь, что вы там лишаетесь просмотра сериалов или еще чего-то. Это будет как бы постоянно убивать и желания, и вообще стимулы, все, ну как бы это все будет сводить на нет. Но если вы будете рассуждать о преимуществах, которые дает вам новая привычка, вот постараться, подумать, посидеть, даже можно это расписать. Опять-таки, вероятность того, что закрепится ваша привычка в разы больше. То есть вы можете себя раскачать вот этим, что я хочу это делать, потому что это мне дает то-то, то-то, то-то. Опять-таки, внутренний настрой – это очень важно. То, как вы с собой разговариваете, то, как вы формируете внутри себя эту привычку, какими словами вы это делаете, это очень важный момент. Следующее – это у нас реакция, либо привычное действие. Здесь закон очень простой. Упростите. То есть, чем проще привычка, тем вероятнее того, что она закрепится, тем вероятнее того, что вы будете повторять. И, в принципе, здесь идет рассуждение того, что очень часто мы так долго готовимся к тому, чтобы внедрить какую-то свою привычку, то есть вот думаем, как это все сделать, там, купить кроссовки или что-то, какое-то оборудование, что зачастую вот это самый подготовительный процесс, он занимает все время, и вы, по сути, ничего не делаете. То есть лучше враг хорошего. Нужно просто повторять. Нужно просто вот начать хотя бы что-то делать. Соответственно, нам говорят о том, что важно не то, сколько времени мы это делаем, а с какой частотой. Чем чаще, тем лучше. Чем больше повторений, тем вероятнее того, что ваша привычка все-таки закрепится в мозгу. И вы будете ее делать неосознанно. Из практичного это то, что привычка, вписанная в жизненный поток, гораздо более жизнеспособная. То есть, если вы задумали что-то такое, что радикально выбивается из вашей жизни, то есть, там, например, если вы решили заниматься спортом, но нашли спортивный зал, который там в километрах, в тысячах километрах от вашего дома, и вам нужно, в общем, строить какой-то новый график и все это подстраиваться, то, скорее всего, такая привычка не приживется. Нужно всегда как бы подстраивать под то, что уже есть, чтобы вливать в ваш поток. Да, немножечко меняя направление, что-то расширяя свои границы, но все-таки вот как-то в то, что вы уже живете, потому что мы привыкли к тому, что мы делаем, и как-то делать что-то радикальное другое один раз можно, два раза можно, но третий раз мы уже точно этого не захотим. Следующее по поводу того, что упрощение – это прорабатывание проблемных зон. Опять-таки, когда мы начинаем какую-то новую привычку, это и окружение, это и общество, это и какие-то дополнительные вещи, которые мы можем заранее все это сделать, убрать для того, чтобы ваша привычка была максимально простая. То есть, если вы задумались бегать, то все-таки специальные кроссовки – это очень важно. Они облегчают все это действие. Не нужно бегать в чем попало, потому что все-таки это ваши ноги, это ваш двигательно-опорный аппарат, и вам нужно о нем заботиться. И начинать нужно как бы очень аккуратно. И если вы будете узнавать какие-то вещи, как бы обеспечивать себе комфорт и спокойствие в выполнении той задачи, которую вы себе поставили, то это опять-таки повышает вероятность того, что ваша привычка останется. И еще интересным концептом является то, что вначале привычка не должна занимать больше 2 минут. То есть вот какое-то маленькое действие вы внедряете в свою жизнь. Это не будет чем-то критичным, это не будет слишком что-то такое радикальное, что-то такое, что занимает много времени. 2 минуты и все. Да, это кажется как-то не очень эффективно, но что можно за 2 минуты сделать? Можно открыть конспект, прочитать одну страницу или еще что-то, но это начало, то есть привыкните хотя бы это делать, и это уже будет хорошо. И как раз-таки следующий концепт заключается в том, что это станет вашей входной привычкой. То есть вы привыкнете делать вот это самое маленькое действие, 2-минутное, со временем вы в любом случае привыкнете, потому что оно простое, оно очень маленькое.
если вы еще продумали хорошо стимул, желание и все такое, то это как бы гарантия того, что вы будете это делать. И потом вы можете увеличивать, добавлять действия, немножечко как бы разнообразить, и потом со временем вы дойдете до той привычки, которую вы изначально хотели. Но за счет того, что вы плавненько в это все войдете, вам не будет это казаться чем-то страшным, неподъемным и так далее. Соответственно, начинать хорошо с 2 минут. И последнее, то, что завершает, собственно говоря, любую привычку, это вознаграждение. И здесь закон состоит в том, чтобы привнесите удовольствие во весь этот процесс, но в принципе без вот этого последнего пункта никакая привычка не образуется, потому что наш мозг делает только то, что приносит ему удовольствие. То есть если действие, которое вот вы проделали, то есть у вас появился стимул, желание, все прекрасно, вы это все сделали, но не было никакого вознаграждения, вообще никакого, это поведение не закрепляется, потому что ну зачем? Оно же не приносит ничего. А нам хочется удовольствия, нам хочется какого-то результата и так далее. Соответственно, вам нужно всегда продумывать, что вы получите в конце. Из-за этого всякие вредные привычки очень быстро как бы закрепляются, потому что они дают зачастую очень мощное вознаграждение, такое бурное, с нейромедиаторами такими счастливыми и всякими такими. И нашему мозгу кажется, что это что-то фантастическое. Из-за этого их очень сложно потом искоренить, потому что это что-то очень классное для нас. Ну, кажется, по крайней мере. Соответственно, для хороших привычек тоже нужно что-то прям искусственно придумать, что вы будете делать. То есть нам говорят о том, что можно специально придумать действия, которые вы себе пообещаете, если вы сделаете вашу привычку, ваше привычное действие. Это тоже работает. Но очень важно, чтобы это самое вознаграждение не шло вразрез с привычным действием. То есть если вы пытаетесь сбросить вес, там, занимаетесь спортом, то вознаграждением не должно быть пироженка, не должно быть что-то вкусненькое. Это должно быть что-то соизмеримое, то, что вам тоже хочется. Очень хорошо, если вы найдете как бы вещи, которые приносят вам радость, они такие нейтральные, то есть там, не знаю, посидеть в интернете, чуть посмотреть сериал, это не что-то страшное, и вы это в любом случае делаете, но если вы прикрепите к этому какую-то новую привычку, что вот я это сделаю, то есть я посмотрю там новую серию сериала только после того, как я почитаю, там, например, или еще что-то, то это хорошенечко закрепит, потому что в конце вас ждет вознаграждение, которое скажет вашему мозгу, что вот это хорошо, вот это то, что вы делаете, потому что потом очень вообще прекрасно и замечательно. А еще прекрасная форма мотивации – это прогресс, то есть когда мы видим, как мы продвигаемся. Но с привычками все немножко сложно, потому что зачастую какого-то большого результата мы можем увидеть только через продолжительное время. То есть здесь очень помогают всякие трекеры, всякие отслеживающие штуки, то есть какое-то визуальное подкрепление, что вы это делаете. То есть там зачеркивание или введение в кружочек дней, когда вы делали определенные действия. И за счет того, что образуется цепочка ее прорывать очень неприятно уже будет после какого-то момента. Он как бы зачем? Уже так все красиво и замечательно. Соответственно, вы можете придумать себе какую-то визуальную штуку, что вы будете что-то зачеркивать, что-то рисовать, еще что-то. То есть это все очень сильно зависит от привычки, которую вы хотите сделать, но в любом случае отслеживание своего прогресса это может стать своего рода вознаграждением, таким чистым вознаграждением, что вот я это сделал, я молодец, я там себе что-то поставил, какую-нибудь галочку или еще что-то. Это тоже такая вот мотивация, которая вам помогает и которая дает вам удовлетворение. Соответственно, у нас есть стимул, у нас есть желание, у нас есть реакция и у нас есть вознаграждение. Все вот эти пункты, как вы видите, у них есть свои определенные законы, они не супер сложные, но все-таки они помогают повысить вероятность того, что ваше поведение закрепится. И напоследок хочу какие-то общие такие вещи по поводу привычек поговорить, рассказать, потому что они так относятся ко всем этим пунктам. Во-первых, то, что как только у нас появляется принуждение, что вот я должен, я обязан, я еще что-то, всякая мотивация исчезает. Как только мотивации нету, такой вот импульса мотивации, что я хочу что-то поменять или еще что-то, у нас все падает, у нас все разрушается, уже никакие стимулы, никакое желание не помогает. Соответственно, нужно всегда это немножечко в такую игру превращать, что я хочу, мне это нравится, я вам говорила о том, что внутренний настрой, он очень важен. Соответственно, нет принуждения, да, желанию. А еще придется смириться с тем, что хорошие привычки всегда не очень удобные, а плохие привычки всегда очень удобные, классные, замечательные. И проблема всегда заключается еще в том, что последствия от плохих привычек, оно наступает позже. Но удовлетворение от них получается, вы получаете сразу. То есть сразу вам хорошо, то есть вы что-то съели, вы
что-то поделали, вы немножко подольше полежали, еще что-то, вы получаете сразу вознаграждение, вам классно, но в далекой перспективе это, ну, как бы наносит вред вашей карьере, вашему здоровью, еще что-то. А хорошие привычки зачастую на месте, они не дают такого колоссального удовольствия, даже если вы сильно продумали, скорее всего, прям такого всплеска бурного не будет. Но в долгосрочной перспективе это как бы дает больше бонусов, но мы всегда ценим то, что у нас есть сейчас, чем то, что у нас будет потом. Нам всегда хочется вот в данном конкретном моменте что-то сделать, и, ну, как бы будущее, оно где-то там, в будущем. Это не так сложно, не так страшно, как нам кажется, но просто про это нужно помнить, что мы всегда немножечко забываем про наши такие долгосрочные, долгоидущие планы и все-таки возвращаться к хорошим привычкам, потому что, повторюсь, они накапливаются. И впоследствии вы себе скажете большое спасибо, что я все-таки не съел чего-то, не сделал и так далее. Еще маленький момент по поводу скуки, потому что в какой-то момент все-таки ощущение скуки происходит. Это нормально. То есть, когда вот вы налаживаете процесс, вы уже привыкли к нему, вы уже легко его делаете и так далее, наступает момент, когда вам становится откровенно скучно. В этот момент очень многие отступают, что-то меняют и так далее, но не нужно менять то, что уже и так хорошо работает. В этом случае нам говорят о том, что вносите изменения и некоторые проблемы. То есть, мы всегда должны быть на грани. То есть, когда мы приобретаем какую-либо привычку, то есть, мы уже сформировали ее, то есть, у нее уже есть такое тело, оно уже приносит вам какую-то пользу, можно ее разнообразить, можно внести какие-то дополнения, какие-то новшества, какие-то новые задачи, но постижимые новые задачи. То есть мы всегда должны быть на грани того, что мы можем, того, что мы не можем. Вот где-то посередине должны быть какие-то новые задачи, которые мы при прикладывании усилий можем сделать. Для того, чтобы мотивация сохранялась, для того, чтобы тяга сохранялась к тому, чтобы выполнять это все из раза в раз. Но в целом скука – это нормально. Расписание наше все, ежедневные тренировки, повторения, это все гораздо эффективнее. И автор нам говорит о том, что нужно просто подружиться с этим чувством, и все будет прекрасно. И я думаю, что я на этом закончу. Я и так уже много чего наговорила. В любом случае, книга потрясающая, интересная. Повторюсь, она не только о привычках, а в принципе вот по всем процессе, о том, как саморазвиваться, как это все превратить в действительно эффективный процесс, чтобы не просто куда-то зачем-то направляться, вот просто зачем-то читать, зачем-то там вставать пораньше, а чтобы это все-таки приносило на каждом этапе вам пользу. Так что я рекомендую читать эту книгу, но какие-то основные концепты я все-таки вам рассказала. Надеюсь, они вам помогут в повседневности, и, возможно, вы уже что-то для себя сделаете, улучшите, внесете в свою жизнь какую-нибудь классную привычку, но делайте это правильно, тщательно, продуманно. Продуманность – это наше все. Все, мои хорошие. Подписывайтесь, ставьте лайк. До следующих видео. Пока-пока.